Моффи. Раз, два, три. Моффи. Облака уходят прочь. Солнце посветить не прочь. Погрустить. Неплохо, но Снег вернется все равно. веселее можно жить. Ла-ла-ла-ла-ла, прыгать и дружить. Радость ты. Дари друзьям. Сделай им подарок сам. Веселее можно жить. Ла-ла-ла-ла-ла, прыгать и дружить. Луна, где ты? Луна! Какой сильный ветер! Мне страшно! Я не могу ночевать тут! Может, пойти к Кэрри? Надеюсь, он пустит меня. Кто это там? Моффи, заходи. Спасибо, Кэрри. Можно я переночую у тебя? Ветер меня пугает. Можешь спать в моей кровати. Возьми подушку. О, Что случилось? я обещал спеть Лису мою новую колыбельную. Я чуть не забыл. Скоро вернусь. Но Последи за домом без меня. я буду одна. Призрак! Это просто дерево. Я смелая. Я смогу заснуть одна. А это точно призрак! Пусти меня! Кто ты? Могу! Могу? Что ты тут делаешь? Я испугался. Дождь полился в мою норку. Я думала, ты призрак. Призрак? Залезай под одеяло. Где Кэрри? Он у Лису. Я осталась одна с призраками. Призраков не бывает. Что это? Весь ковер в листьях. Думаешь, их оставил призрак? Не говори о призраках. Я пойду позову Кэрри. Он не будет бояться. И оставишь меня одну? Ты можешь пойти со мной. Но я обещала Кэрри, что я послежу за домом. Я скоро вернусь. Поспеши, прошу. Маленький зверек, тревоги гони. Наконец-то заснули. Кэрри! Могу? Кэрри, ты должен вернуться домой. Зачем? Что случилось? В твоем доме призраки. Я смелая. Смелая. Уходи. Я не боюсь призраков. Я справлюсь. Это вы? Я думала, вы призраки. Тут нет призраков. Это просто ветер. Ты уверен? Выгляни на улицу. Доброе утро, Моффи. Доброе утро. Уже утро. А призраки ушли? Призраков и не было. Это просто ветер играет. Мне пора спать. О, я тоже сонная. Сладких снов, Луна. И тебе тоже, Моффи. Уже утро. Утро? А мы не спали Всю ночь. все из-за призрака. Луна сказала, что это просто ветер. И ветер мешал нам спать. Накрывайтесь, я спою свою колыбельную. Желуди, ягоды, зреют они. Спи, маленький зверек, тревоги гони. Eggs, honey, vegetables, earthworm. And now you. Look and click.